Совершенно случайно ученые обнаружили, что некоторые маленькие птицы не боятся воровать клочки меха для своих гнезд у живых хищников. Более того, иногда те совсем не против. В сети можно найти десятки роликов, на которых какая-нибудь птичка садится на собаку, кошку или какого другого зверя и начинает дергать из них мех. Мех птички кладут в гнезда. Предполагается, что они таким образом утепляют свой дом или отпугивают каких-нибудь паразитов или хищников. Какая-нибудь другая птица, которая хочет съесть чужие яйца, или, скажем, змея вряд ли полезет в гнездо, если оттуда будет пахнуть кошкой или енотом.